Це наш найбільший позитивчик, з яким ми познайомилися ще в вересні, і з того часу бо нього дуже закохані. От, це той пес, завдяки якому Софія повністю закохалась в інші види тварин, незважаючи на те, що в домі є кіт. Але після того, всі собаки які нам приносять чи дарують іграшкових, ми маємо назву кеш, Кешка. кешка тобто, Кешка, кешка, кешка. Тобто це не пес, це не собака, це просто кешка. І перший раз собака йому не понравився. Він був далеко далеко зараз. тільки побачить, йому хочеться в рот руки встромити. Йому хочеться за в око пальця встромити. І дивіться, дивіться, хочеться йому дуже нравиться. То вона ще трохи злякається. Ми думаємо, будемо ходити, будемо дивитися, привикнуть, будуть гулятися це, з ним. Буде все добре. Душі. Це сказане стосується ось цього позитивного пса на ім'я Кеша. На перший погляд він просто грається та насправді працює, адже зустріч кеше з такою дитячою аудиторією не випадкова. Справа в тому, що дитина народилася з певними проблемами, пов'язані з проблемами неврологічного характеру. Але у нас була ще проблема щеплення, і після щеплення у нас були дуже важкі наслідки. Тобто ми вимушені були поновлюватись фактично з базового стану до того стану, який на сьогоднішній день можна побачити. і внаслідок. Того, що нам потрібно були всі засоби, які тільки можна, і медична все ж таки допомога і всі види реабілітації. Ми ними скористалися. Спочатку ми прийшли на іпотерапію і вже займалися нею півтора роки. В і три ми прийшли на іпотерапію. А от останній час дякуємо всім, що є така можливість займатися каністерапією. Ну що у нас ДЦП гідроціхвалі, іменно держати права сторона. Я Постійно права ручка була в кулочку постійно. Спасибо Богу, що ми зілася. Найшли. Найшли зразу почали з коней, потім на собаки. Він Рі, став дуже рідко, коли він її зажимає, а то була постійно зажата. Я, звісно, рада. Він і ноги не переставляв, то він ноги переставляв. Тепер вже ми ходимо, він ручками держить, то взагалі не держався ручками. Звісно, багато здвигів. Я, звісно, рада, що це Ще раз кажу, Леся у нас є і, і коні, все в нас на місці, що нам нікуди не треба їхати. Я дуже рада. Спасибо їй, звісно. У нас ДЦП, у нас травма в Ну, Ми теж ходили до Лесі на коня. Ми після другого разу ми зразу побачили зміни на коневі. Ну, ходили дуже часто, дуже довго ходили. Ну, будемо сподіватися, що все буде краще. Харше. Оскільки ми ходимо на коня, то Леся нам говорила давно, що коли кеша мали брати, що буде тканістерапія, Ми одразу сказали руками і ногами, що ми завжди будемо тільки ходити, якщо можна буде. Ну, ось ми прийшли. Що було кровоизлияння. Все. Ми почали займатися і дитина вже... Почав сам прівставати з положення льожа. От ми, в общем, не так часто, не так довгами ходім, але вже результат є. Такі серйозні проблеми дітей об'єднали мам та малюків не на дитячому майданчику, а на заняття з фізичної та психологічної реабілітації. Проте, на відміну від лікарняних стін та неприємних процедур, тут діти не відчувають, що не граються, а проходять реабілітацію, а саме каністерапію. канистерапия это тоже вид реабилитации с помощью животного, точнее собаки, в котором принимает участие специальная наученная собака и специальный комплекс упражнений, так как и випотерапия собака, основная как бы, роль ее является мотиватором, то есть она мотивирует ребенка каким-то действием, к каким действиям, движению, э, помогает деткам преодолевать страхи, э, помогает э, развивать э, умственные способности, потому что канистерапия это как бы игра такая, в которой э, развиваются и познавательные процессы. Э, также э, после канистерапии лучше детки идут на контакт, потому что многие детки э, зажатые, боятся, есть детки с аутизмом, они вообще как бы не сразу же идут на контакт, собака является тем самым посредником между человеком, вот, например, ребенком больным и другими людьми. Поэтому как бы, этот вид очень эффективный. Также у собаки есть такое свойство, как наследование эмоций. По собаке видно, когда она радостная, когда она грустная. И это сходство ее с человеком эмоционально сближает. Ребенка даже, который, может быть, не понимает слов, не понимает каких-то жестов, но интуитивно он ощущает настроение собаки и идет с ней на контакт. Детки, у которых зажатые, например, пальчики э, при ДЦП, очень хорошо гладить собаку, перебирать шерсть. Э, мы используем разные игровые упражнения, вешаем на собаку какие-то э, предметы, прищепочки. Таким образом развивается и физический э, ребенок. Также некоторые детки первые шаги свои делают, придерживая собаку. Сначала за собаку, потом за поводочек, дальше, дальше и начинают сами ходить. Олеся Марчук одна з перших в нашій області почала за допомогою тварин допомагати хворим дітям. Вже п'ять років в Житомирі активно діє іпотерапія. А близько трьох місяців Олеся з допомогою Псакіша використовує та активно розвиває каністерапію. Ну, основной причиной, почему я решила организовать канистерапию, это то, что я многое с детками отрабатываю на лошади. Они очень хорошие умения проявляют, но когда они становятся ногами на землю, они сковываются обратно. И я искала на земле такой себе мотиватор для этих деток. И ознакомившись с видами анимал-терапии разными, нашла для себя приемлемым канистерапию. Для канистерапии есть не лише дополнение, адже цей вид реабилитации может самостоятельно вырешивать и інші проблемы. Здесь нет понятия возрастной категории, потому что канистерапию применяют как для детей, так и для пожилых людей, для социальной их адаптации. Мы знаем, есть собаки также по ВДР, которые помогают слепым людям. То есть тут ограничений нету. животные всегда позитивно влияют на человека, вне зависимости ну, от возраста. Вопросы социальной адаптации, ребенка уже на земле, то есть э, определенные навыки вырабатываются. Например, ребенок учится уже управлять не только своим телом, а еще и собакой. Вот, и э, вот этот вот момент на земле собака решает совершенно самостоятельно. И очень часто э, у деток даже появляется речь, то есть э, дети идут на контакт. Поэтому э, очень широкий спектр возможностей канистерапии. Чтобы не затягувати розмову, мы пропонуємо вам подивитися одне із занятий, яке проводить для дітей Олеся Марчук разом з Кішою. Канистерапию мы э, начали полгода назад применять, а здесь мы с детками начали с кинологом серьезно заниматься более трех месяцев назад, вот и э, до этого мы занимались детками со страхами, с гиперактивностью именно на улице, детки э, как бы э, Общались на одной площадке с другими детьми, при этом смотрели, как они взаимодействуют с собакой. Собаки мы не разрешали сразу же подойти близко. Вот. И за э, короткий период, буквально за занятия, за два, они практически переставали бояться. Им стало тоже интересно играться, смотрят, детки кидают мячики, им тоже хотелось. Вот. И э, одно-два занятия полностью прошел страх. А сейчас мы Кеше попробуем. Одеть колечко. Одели только колечко. Кеша. Да. Давай, Кеша, иди сюда, к нам, Кеша, иди сюда, иди ко мне, мой хороший, хорошо, ближе, сядь, сядь, сидеть, молодец, ручками берем. Вот так хорошо, нет, ждем. Даже мальчик у нас был достаточно взрослый, 12 лет ему, ДЦП, он колясочник. И вот у него панический страх собак был. То есть до этого периода он с собаками просто не общался, не хотел. вот И э, я не знаю, наверное, это была Кеша, любовь с первого взгляда. Потому что сказать, что на тот момент я что-то приложила для того, чтобы избавить его от страха, нет. Это произошло какие-то определенные секунды. Он сидит я подошла, собака рядом возле меня была. Он как бы сам не заметил для себя, как начал ее как бы гладить. Мама в шоке была, достала фотоаппарат, стала фотографировать. Есть вот даже и такие случаи, когда дети много-много лет боятся, и страх проходит очень быстро. Теперь смотрите, сколько у нас прищепочек? Сколько прищепочек? Держи, давайте всем два пальчика покажем. -t -t -t. Да. Два. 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 надо Два. Молодец, Два. Хорошо. Это У нас было два. А теперь мы добавляем, добавляем еще одну прищепочку. У нас становится Никто, три. Да? Три. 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 Три пальчика. Все три пальчика показали. Три пальчика. Хорошо. Давай посчитаем. Не Кеш не ко боюсь. мне. Кеш не Кеш не ко мне. Кеш Кеш Сидеть. Сидеть? Нет. Кеш ко мне. Смотри, да? Три. Молодец. Три раза, молодец. Один, два, три, четыре, пять. Показываем пять пальчиков. Все показываем. Пять пальчиков. Пять ручку. Разжимай Пальчиков пять. Смотри. Один, два, три, четыре, пять, пять. Вот так вот ручечку, да, вот так, хорошо. Держи ручечку, Кеша. Иди к нам посчитай. Сиди. Нет, нет, жди, нет. Кеша, пять. Хорошо. относятся именно к этим харизматичным, таким добрым животным, которые к себе располагают и во многом производят реабилитацию за счет этих своих свойств. Поэтому а со страхами там есть тоже методика, там, где просто ребенок находится на расстоянии от собаки, вот, а другие дети играются. И за счет того, что он наблюдает, у него появляется интерес, он видит, что это безопасно. И только когда ребенок чувствует себя комфортно, понемножку-понемножку подводим собаку, и потом он уже сам тянется к животному. А теперь другую ручку. Сама возьми, сама возьми у меня. Давай, вот так. Ничего, ничего, если упадет. Вот, молодец умничка. А теперь разворачиваем ручку и собачку угощаем. Вот так. Ой, собачка да, полезала. Да. А погладим собачку теперь. Критерий породных нет. Есть много собак. Это может быть от дворняк до э, каких-то породистых собак. Лишь бы вот подходили вот по характеру. Это Golden Retriever, золотистый ретривер. Должна собака быть средних размеров, то есть не может быть крупная, чтобы не толкнула ребенка, да, и мелкая, чтобы ребенок не навредил ей. То есть это должен быть ну, общий позитив вот, между на занятии, между собакой и ребенком. Желательно начинать как можно раньше развивать свою собаку для собаки хорошо для человека, а разные вот эм, разные упражнения, которые могли бы помочь в канистерапии, можно недостаточно не, ну, за очень короткие сроки научить. В какой руке? Нет, не угадал. В какой руке? Да. Хорошо, не показываем. Сиди, не показываем. Теша, в какой руке? Угадал. Молодец. Жди. Дед, -а -а. Дед, сиди. Кеша, я, а сиди, служи, служи, давай. Вот так Молодец. поднимает Кеша лапки. Служи, вот так. Молодец, еще, еще поднимай, еще поднимай, чтобы детки видели. Да, хорошо, видите. А теперь похлопаем Кеше. Похлопай, все похлопай. Ладошечками Дед, давай, ладошечками. Похлопай, Похлопали селочками. Молодец. Похлопали. И мы будем вешать прищепочки. Давайте посмотрим с вами, как прищепочки нажимать пальчиками. Давай я тебе помогу. Вот так пальчиками. Саня, бери. Саня, бери. Так. Хорошо. Теперь этой ручкой попробуем. Давай. Right. Давай, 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 давай пальчики. Пальчики, пальчики, пальчик, right. пальчик, давай, вот такой вот. Вот так, Давай, Бери, вот. потряси. ну, не бейся, но ну, что да. ты будешь? А, а, да. да. хорошо. хорошо. И сейчас Кеша придет с веревочкой, и все должны потрясепочки повесить. Я не слышала, чтобы где-то на житомирщине использовали этот метод, поэтому пока не спосужено. Но есть цель у нас этот метод как бы обучать людей расширять наш центр, чтобы было больше собак, и те родители, у которых есть собаки, и эти собаки э, добрые, не имеют агрессии, я советую э, дома тоже применять определенные элементы канистерапии, и родители этому обучают. Это не обязательно иметь образование специально, это может заниматься любой человек и может заниматься со своей собакой. Главное, чтобы в основу сюда входило желание помочь другим людям. То есть это достаточно много времени занимает, этим нужно заниматься регулярно, потому что собака теряет свои навыки, и это продолжительно достаточно. То есть вы захотели, купили собаку, вы видите, что вы можете и хотите этим заниматься. Я думаю, что Леся тоже не будет против. Она всегда рада волонтерам, которые могли бы принимать участие в данном проекте. А вторую ручку здесь возьми, чтобы не валяло. Хорошо. говорим что? Кешу? Шаг, да? Идем? Шаг! Пошли, Кеша. Вот так вот. Вот так. Хорошо. Ну, наверное, одним из противопоказаний все-таки являются тоже аллергичные, аллергические реакции. Хотя было исследовано и доказано, что э, те дети, которые общаются с животными, э, меньше шансов, что у него появится это заболевание. Но все-таки это индивидуально, поэтому мы смотрим по деткам. Как правило, противопоказаний как-таки нет. Бывает панический страх, но мы тоже с этим работаем. Таким навыкам не просто гри, а реабілітації Кешу спершу навчали впродовж більше, ніж півроку. Можно сказать, что учиться сейчас помогать деткам, потому что для работы канистерапии нужен очень продолжительный труд. То есть сейчас мы на определенном первом этапе. Он делает отличные успехи, потому что данная порода очень подходит для того, чтобы заниматься деток. дітей подобається общение, це для нього есть Тобто він любить е, похвалу, Он любить заняття, е, як занятия. заняття. І е, така собака дуже підходить під Это Це можуть бути лабрадори, але вони повинні бути більш спокійні. Собака должна бути умеренно активна. Марина займається дресируванням собак близько 9 років. і Зазначає, що підготовка пса саме в напрямку каністерпії значно відрізняється. Педзвичного навчання та дресури. Эта программа немного отличается от программы обычной подготовки собак. Тут собака должна выполнять разные фокусы, скажем, да, можно назвать фокусами, чтобы это можно было применить в воспитании ребенка. То есть различать цвета, например, да, фигуры, размеры фигур, то есть там большой, маленький. Вот а можно там особо вот нет такой программы, что собака должна выполнять и все. Можно разное, есть минимальная. програма, которая составляет вот определённую, да, критерій, і є те, що ви можете додати від себе. Тобто ми вчимо дітей рахувати. Наша собака вже навчилася рахувати, залишилось дітей навчити. Вот. І, ну, різні такі фокуси, які помогли б ребёнку, щоб ребёнок захотів общаться з собакою і займатися з спеціалістом. Кінолог запевняє, що якщо собака пройшла спеціальну підготовку і правильно обрана, то агресії не варто боятися здесь как раз и всплывает вопрос о породности собаки если в породе у ретриверов да это лабрадор вот золотистый ретривер у них в породе нет агрессии к человеку то есть собака направлена э, даже заставить такую собаку если действительно хорошая психика у собаки э, агрессивно относиться к человеку невозможно практически она скорее уйдет чем она проявит агрессию поэтому такие собаки используются и для э, э, с ограниченным зрением там у, у людей с инвалид Видов, которые не могут передвигаться. Вот, да, вся Европа практикует такое. Лабрадоры, э, золотистые ретриверы вот такие породы, которые э, по своей природе не способны это сделать. С другими собаками нужно просто хорошо знать собаку. То есть нужно... Э, хозяин знает свою собаку, как она поведет себя, да, и, ну, я могу в принципе попробовать протестировать собаку, то есть, как она поведет себя в той или иной ситуации. Ну, понятно, что не за счет детей, за счет себя, да, грубо говоря. То есть, это тоже, если люди будут хотеть приходить со своими собаками заниматься, мы тоже будем проводить какое-то тестирование и смотреть. То есть, рисковать жизнями детьми и здоровьем детьми мы не... Будім. Заняття проходять щосереди, о 4-й годині на базі сектору інклюзивного читальне зал. Основна мета цього закладу це організація дозвілля взагалі роботи з людьми, які мають фізичні обмеження. Приміщення обласної наукової бібліотеки імені Олега Ольжича, де проходять каністерапія, після шумних занять залишається в порядку і практично без додаткового прибирання готове приймати наступних маленьких пацієнтів. Ми навіть на період, так як у нас окремий вхід в читальний зал. Ми навіть закриваємо всі двері, тому що скільки бажаючих подивитися, скільки бажаючих волонтерів, навіть наших волонтерів, це учні, які мають обмежені зору, це учні. Училище інтернату, які мають обмеження порно-рухового апарату. Вони бажають також працювати і не так, ну не бути учасниками заняття, а допомогу, допомагати його організовувати. І е, собака, кеш це просто щастя, яке приходить кожної, кожної середи. І при цьому ж таки ми дуже довго чекали, коли були каній, коли був період. І для нас це велика можливість поспілкуватися як з дітками, так і провести спільне дозвілля з собакою. Каністерапія вже активно практикується і є перші результати. Принаймні, можна сказати, що ті емоції, які додаються до фізичних засобів, ну вони є найбільшим. Це по перше, а по-друге, ви ж розумієте, що якщо дитина бігає за собаку, це не просто так фізичні вправи, чи ЛФК, чи масаж, чи ще щось. Тобто це треба і піймати, і наздогнати, і рух очей патерно, щоб задіяні були. Весь комплекс. Очі, руки, ноги, а спина обов'язково, тому що для того, щоб ловити такого великого кешку, але ми його називаємо карапус ніжну. Треба все ж таки, щоб дитина була фізично належним чином підготовлена, чи готувалась час від часу. І додавалися її позитивні ці емоції, і сили, і імпульс, навіть якщо вже сил немає, все одно вони звідкись беруться. Ну рібенку подобається, Я бачу, німно ну, ж пугається, лає собаки, тому що вдома все таки спокійно. От. Ну я думаю, їй подобається. Проте поряд з такими позитивними відгуками Олеся зізнається, що не вистачає знань та спеціально підготовлених фахівців. Желательно, чтобы базовое образование все-таки было психологическое или медицинское, потому что это все-таки реабилитация или реабилитолога. И дополнительно желательно обучиться, потому что это специфический немножко метод. Надо правильно подготовить собаку, подобрать ее и правильно подобрать комплекс под ребенка. Поэтому вот совершенно недавно нас пригласили тоже обучаться. Питерский медицинский институт. И мы там будем проходить практику, обучаться и привозить новые методики. Мы считали: три человека, что поехало наших специалистов, приблизительно надо 7-8 тысяч гривен. То есть в Питер в одну сторону билет 900 гривен стоит и обратно это 2000 гривен. И проживание на три дня вот там конгресса ну, плюс питание. Если у кого-то есть возможность поддержать материально, мы сейчас собираем на проживание и на билеты для наших специалистов. Если есть возможность, на реквизиты фонда перечислять какую-то денежку, что поддержать, потому что это все полностью для деток благотворительно, и кто хочет принять участие, будем очень рады.